Adjectives. What is an adjective? An adjective modifies or gives more information about a noun or pronoun. Adjectives tell about the quality, number, or all the of the noun that it describes. Прилагательные в английском языке – часть речи, отвечающая на вопросы «какой», «какая», «какое», «какие» и обозначающая признак предмета. Прилагательные описывает предмет или объект по цвету, форме, качеству, размеру, характеру, происхождению и свойствам. What is an adjective? For example, blue is an adjective, cold is an adjective, happy is an adjective. Happy – счастливый, sad – грустный, kind – добрый, angry – злой, cold – холодный, warm – теплый, fast – быстрый, slow – медленный, quiet – тихий, noisy – шумный, wet – мокрый, dry – сухой, big – большой, small – маленький, good – хороший, bad – плохой, new – новый, old – старый, interesting – интересный, boring – скучный, expensive – дорогой, cheap – дешевый, white – белый, black – черный, easy – легкий, difficult – сложный, young – молодой, old – пожилой. The weather was sunny yesterday. English isn't a difficult language. We are happy. We had a romantic dinner yesterday. Yesterday, I bought a new car. She is young. He is old. The film was boring. Remember, некоторые прилагательные в английском языке образуют степени сравнения не по общим правилам при помощи своих суплитивных форм. Good – better, best. Bad – worse, worst. Little – less, least. Many – more, most. Исключение при образовании степени сравнения прилагательных. Положительная степень, сравнительная степень, превосходная степень. Good – хороший, better – the best, bad – плохой, worse – the worst, little – маленький, less – the less, far – дальний, farther – the farther. Late – поздний. Later – the latest. Особый случай образования и степени сравнения английских прилагательных. Good – хороший. Better – лучший. The best – самый лучший. Bad – плохой. Worse – хуже. The worst – наихудший. Much – many – много, more – больше, the most – наибольший, little – маленький, less – меньше, the less – наименьший, old – старый, older – старше, the oldest – самый старший.